Наш, вновь подача следует. И вновь будет угловой. Видимо, разыграют сейчас наши футболисты. Нет, аут, да, аут. Из-за боковой. Сейчас далеко бросит Мирлан Мурзаев. Прямо в штрафную площадь, ну-ка! Мяч выбит футболистами сборной Таджикистана. Но его подхватывает Тегу. Едва не подскальзывается. Но возвращает мяч ближе к штрафной площади соперника. Цепляться за мяч. За каждый мяч. Это сложно. Но наши ребята стараются. Есть немного времени. Одна из последних атак. Удар с разворота был. К сожалению, толком по мячу не попал наш футболист. Здесь свалили нашего игрока. Сложно судить. Да, это было в пределах штрафной. И это пенальти. Это пенальти. Арбитр сейчас должен ставить пенальти. Естественно, протестуют футболисты сборной Таджикистана, но это абсолютно чистый 11-метровый. И судья просто обязан его назначить. Смотрим, какое решение будет арбитр принимать. Да, видимо, это пенальти. И это случится. Сейчас Землянухин поставит мяч на точку. Видимо, сам будет реализовывать. Реализует или нет, сейчас мы посмотрим. Будет ли счет 2-2. Я думаю, что хотя бы ничьей мы заслужили. Потому что играли очень добротно. За исключением, конечно, нескольких десятков минут второго тайма. Но если брать в общем и целом, то наша команда была очень даже неплоха. И этого пенальти уж точно мы заслужили. Сейчас мы с замиранием сердца и с замиранием дыхания, наверное, будем смотреть за этим эпизодом. Итак, Антон Землянухин против Алишера Туйчиева. Прямо сейчас решится судьба этого матча и нашей сборной в частности. Сейчас будет дан свисток. Землянухина поддерживает целый стадион. Ну и не согласны, естественно, футболисты сборной Таджикистана. Немножко подзатянулся у нас матч. Но момент-то важный. Момент, наверное, ключевой в этой встрече. Антон Землянухин. Сейчас будет свисток. Где же он? Где же ты, свисток? Все, свисток дан. Землянухин разбегается, бьет. Гол! 2-2! Счет стал равным. Да, наши ребята сделали это. Было очень сложно. Но они старались. Они не выключались из эпизодов. И они боролись. И в итоге заслужили. Да. Урматтуу Кыргызстан курама командасынын көрмандары, ошентип эсеп сандары теңелди. Бул эң акыркы кооптуу абал болушу керек болчу. Тажик оюнчулары канчалык башкы калыска өзүнүн наразычылыгын билдирбесин, бирок чындап келгенде Кыргызстан курама командасы бул беттеште тең чыгууга ойноду жана бул голду татыктуу киргизе алды десек болот. Аябай анттын ичинде толук оюн эрежеси бузулган болчу. 97-мүнөт артта калды. Ал эми ага карабастан артынча оюн бүтө элек. Мына Орто Азия рахат алып жаткан учуру. Ал эми ортодогу калыстын ышкырыгы жаңырды. Бул беттеш соңуна чыкты. Бул албетте биздин балдар, биздин курама команданын оюнчулары.
Экинчи таймда чарчап чалыкканына карабастан кезектеги 1 упайды алганга жетишти. Же болбосо албетте тең чыгууда 1 упай берет. Андыктан буга чейин биздин командада 4 упайы бар болсо, Б тайпасында эми дагы 1 упай алуу менен эми 5 упайга жетти. Ал эми ортодогу алып баруучу айтып жаткандай эле, эми 13 октябрда Кыргызстан дал ушул Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо Бангладеш курама командасын каршы алмакчы. Жана биз өзүбүздүн сүйүктүү болгон оюнчуларыбызды